Ох, наконец-то я починил этот самолет. Мне надо сказать им летать отсюда. В город. Дальше от этого непонятного острова. Скорее бы причем. Привет, чуваки, чувака. Торгуешься? Торгуешься? Ну ладно. Чё, чуваки, готовы отлетать? Собрали вещи? Собрали вещи? Ну ладно, пошли тогда. Делаем тогда аккумулятор. Готово. Что происходит? Там как хвост самолета. Там нормально разворачивается. Окей. Ух, как хороша жизнь. Кайфанем немножечко. Продолжаем хайпить.